потому что находился здесь со 2 декабря и до отъезда Януковича. Мои друзья находятся в Сотнях, мои друзья находятся в Автомайдане. И я скажу немножко по-другому. Если бы не Майдан, российские танки уже были бы в Киеве. Благодаря Майдану, благодаря вам всем, кто здесь стоит, мы еще как-то сдерживаем этот, этот надпись. Теперь, ребята, братья мои, что мы делаем? Мы что теперь должны резать друг друга? Потому что где-то они нашли какое-то поразумение. Никогда этого не произойдет. Нам сегодня необходимо менять качество Майдана. Я с этим согласен. Мы должны все вместе объединиться и открыть, как сказала Лидия Григорьевна, здесь второй фронт. Здесь мочить в сортирах этих коррупционеров, этих сволочей, которые финансируют войну. А у нас получается так. На словах мы боремся с коррупцией. А когда вчера нужно было идти выкидывать человека Ефремова с Министерства угольной промышленности, некому. Пошло туда 10 человек. Ребята, опомнитесь. Мы здесь тоже на войне, поэтому меняем качество. Порядок навести, нужно навести порядок. Но порядок нужно в головах навести. Если мы будем собачиться, если будем драться друг с другом за какие-то непонятные и фомерные идеи, то грош нам цена, и Украина распадется. Мы здесь держим с вами Украину. Отсюда идут батальоны. Это совесть Украины. Поэтому еще раз говорю, садимся за стол, принимаем решение и в добрый путь. Но все вместе. Не должно быть хороших майдановцев и плохих майдановцев. Еще раз повторяю. Еще раз повторяю, нас стреляли снайпера, рядом со мной стояли ребята с третьей сотни. Так что теперь мы должны тут бороться? Нет, мы объединимся и дадим по соплям кому угодно. Слава Украине! Я люблю Майдан! Это наша честь и совесть. Спасибо, друзья! Шановні брати і сестри і всі громадяни України і присутні, які тут є. Слава Ісусу Христу! Низький уклін вам від українського козацтва. Як ви знаєте, я приїхав тут перший день, перші дні 24 листопада. Я вже був тут. Я тоді гордився майданом. Я гордився тими дітьми. Тими студентами, яка це була єдність, який це був патріотизм. Вони не хотіли бачити політиків в себе. Вони хотіли доказати, що вони сила і вони боролися за відміни цього, що було вступ в Євромайдан. Але вклинилися політики, розбили тих студентів. І пішли ось тут чва.